сначала. Повторение — мать учения, правильно? Я это все быстренько сделаю. Все. Давайте, те, кто уже у меня был, для вас контроша. The test paper. So, dead dog. Dead dog. Без Сони как-то не так. Без Сони, без моей. Didn't get it. Should she be here, right here? Dead duck. Давайте. Ярик, вы были, Лариса была. Давайте там бомбанем по идиомам, повторим. Who is the dead duck? Слушайте, как жалко, а? Чё выбила, а? Окей. Ладно. Dead duck. What is the dead duck? This thing is the dead duck. Or that person is a dead duck. No, person, not exactly the person. But your plan about the buying the house in that flat or in that district is the dead duck. Никакого шанса. Yeah, мертвая утка, прям гиблое дело. Здесь вспоминаем идею шутки про duck, на которую наступают. И здесь ирония состоит в том, что сначала буквальное понимание dead duck, она в буквальном смысле становится dead, потому что на нее наступает elephant, а в переносном значении гиблое дело, потому что ничего хорошего из того, вот этого всего, что здесь организовано, не выйдет. Right? Неудачник, потерпевший удачу. Так, окей. Дальше. If we are talking about a kid, about the kid who is as good as gold, it means that this person or this kid is as good as gold. This baby is, girls and boys, come on. For example, you don't hear any noise right behind the door, right? Because my kids, just all the kids in my flat right now, they're keeping silence, you know? They're keeping silence, they're behaving well, they're not shouting, they're not running, they're not like making noise. They are as good as gold. Прекрасная, послушная, шелковая, шелковый ребенок. Good job. Okay. The next one. Go against the grain. Идти против зерна, против, как мы переводили, забыла я, рожь, да, что-то там еще растет, зерновые, пускай будет так. Идти против зерна. When you go against the grain, благородный, порядочный, right? Mm-hmm. When you go against the grain, you do what? Who is the person who goes against the grain? Вопреки. Okay. Кто идет или едет против течения. Right? So I go against the grain and I don't want to listen to my parents. Or the teenagers, they usually go against the grain because no matter what their parents say, yeah, they want to make the tattoo on face. By the way, it's so weird, you know, what happens when you get older. And like I've recently seen a boy, and he had the tattoos right under his eyes and on his cheeks, and they were like totally black, you know, and on his neck, and it looks so weird. And he went against the grain, I think. He went against the society because it's a gig, but идти вопреки. Yeah, right you are. Yeah. And here is a nice example. I like to go against the grain, against what's out there. Every day is like a challenge. Я люблю идти против течения, против всего, и каждый день для меня становится таким челленджем. Right? И здесь мы разбирали с вами фразу I can't help but go against the grain. Я не могу удержаться. Can't help. Кстати, это герундиальная фраза. После нее идет герундий. I can't help watching this movie. I can't help eating sweets. I can't help telling you the truth, for example. Yeah.
So, я не могу удержаться, чтобы не идти против течения или против общественного мнения. I suppose it's my fabric to be a rule breaker. Я думаю, я полагаю, что это моя fabric, а слово fabric is like ткань, да, ну вот как this is the fabric, ну ткань, да. Но имеется тут в виду не ткань одежная, а ткань, мое нутро. Быть rule breaker. Переводчик, конечно, из меня так себе. Быть разбивателем правил. Just I'm perfect. I can't help watching you. Oh my goodness. Just I'm blushing, first of all. I become shy. Thank you very much. Okay. The next one. Everything is at sixes and sevens. Я рассказывала про то, что это выражение пошло от игры в кости, когда вам выпадают шестерки и семерки, и вы попадаете в затруднительное положение. Ну, точнее, никак. Но не просто затруднительное, но рискованное в игре. То есть вы рискуете проиграть, либо выиграть. То есть там все на кону. Да, и отсюда пошло значение. То есть значение фразы. Первое. Рисковать. Очень рисковать. Второе, быть на распутье, и здесь мы приводили синонимы. Давайте напоминайте мне синонимы, которые были. Use a new vocabulary at once. Ага. Right you are. Рисковать очень. Дальше, быть на распутье. И быть мыслями не в себе. Вот хороший example был. По поводу wife, she has lost her husband, and now she is at sixes and sevens. То есть когда после потери вот такое состояние, когда ты сам не в себе, то есть мыслями где-то далеко, и ты сам не свой, вот так вот. Yeah, to be on the crossroads, to be on the fence, perfect. Дальше. У нас была картинка Public House, который не назывался часто, идея шутки была не в том, что это просто Public House, а это больше, чем Public House, и такое заманчивое название для тех, кто at sixes and sevens, то есть он как бы indecisive, you see, то есть нерешительный, такой прям где-то, либо же хочет рискнуть и заглянуть, да, либо же в растерянном состоянии, в положении, и ему нужно помочь это решить. Поэтому вот такое заманчивое мне очень нравится. I like it very much. The next one, the last one we stopped at. For the birds. For the birds, we found it out that for the birds means the fail plan, the shit plan, or not the plan, but the shitty thing, you know. For example, I told you the story just right in the previous slide, the story about me writing the plan for 3 hours, and then I realized at midday that was completely a bullshit and it was useless, sorry. And that plan was for the birds, you know? То есть единственное, что мне осталось сделать, это скормить его птицам. Ну, something like that. So this plan is for the birds. Yep. Не нужны курам насмех, но курам насмех... Ну окей, может быть. Я до конца не понимаю, курам насмех это типа, что высмеиваться. Если так, то не совсем. То есть просто бесполезный. You see? Расплылось. Ну, ладно. Donkey work. The next. Donkey work. And that picture... It also just the perfect one for that idiom, donkey work. There is the donkey, by the way, you know, that man or just the donkey-faced creature. And he is like having something. And I'd like to draw your attention to the thing he's pulling that on. You know, Мартышкин труд. Absolutely, yes. Люд, не совсем тянуть лямку. Так, подождите, тянуть лямку это нет, это о другом. Вот Мартышкин труд, that's okay.
It's something useless, something you do. Обратите внимание, он же тянет его на санках по асфальту. То есть это, it's like, his plan is for the birds, you know, of pulling those things. It's for the birds, we may say. So, the donkey work is the useless work, the work that goes nowhere. It's a dead duck work, you know. It's dead duck plan to do the donkey work. Да что ж ты будешь-то делать? Как их делать, чтобы их не растягивало? Слушайте, ну, это прям целое искусство сделать. Так, чтобы, может быть, о... Так, ну вот так, может быть, вы увидите. I should read it. I need something to enlarge it. And Stephen here takes care of the donkey work. Okay. And Stephen here takes care of the donkey work. И Стивен здесь, типа, отвечает за donkey work, за бесполезную работу. Но на самом деле это шутка. Там какой-то Стивен отбитый, наверное, чувачок. И вот на него повесили всю donkey work. Это, типа, я не знаю, 25-й раз протирать пыль. Или там еще что-то. Мыть перемытую посуду. Guys, you know... What the question is, do you give me your examples? Мне постоянно от вас что-то надо. В этот раз просто examples. So, the donkey work for you. Oh, what is the donkey work? By the way, maybe you think there is the donkey work in your life. Like, maybe someone thinks that donkey work is to earn money. Oh, I know the husbands think that earning money, much money, is the donkey work, because every time he brings his salary home, his wife spends it, you know, burns it out. Why not? Or the donkey work to clean up the house, because in half an hour it turns to be a complete mess. It was a donkey work to call my friend. Людвай, неполное это предложение, я вам говорила в предыдущем эфире. Предложение типа поставить просто эту фразу в нужную форму doesn't work. Это не то. Это мы, на таком примере, когда мы просто ставим глагол в нужное время, мы проверяем, как работает это время. Да? Для того, чтобы понять, как работает фраза, нам нужно облепить ее, обукрасить деталями, ситуациями, да? Ситуативными деталями, вот так вот, чтобы понять до конца, проникнуться этой идеей. Потому что если вы просто «It was a donkey work to call my friend», и каждый раз, когда вы будете звонить your friend, вы будете понимать, что это «Is it a donkey work or not?» Just, you know, you would be at six and sevens. Но, когда вы добавите, it was the donkey work to call my friend because she said that, I can't even imagine why it was the donkey work. То есть, когда вы придадите этой ситуации детали и расскажете о них, тогда фраза зацепится. My father likes, right, washing car before rain. It's like a donkey work, sure. Ah, because his mobile was in a mute. Okay, then agree. Okay. Got it. Got it, what you say. The next one. Wait a sec. Ah, the last one. Decided to... I washed my car before the rain. My brother says or said it was a donkey work. Or my brother says... It is a donkey work. Good. Okay. The last one. Like it. Adore it. Speak of the calf. So, speak we can take into brackets, you know. Speak можно взять в этот... скобочки. скобочки, потому что выражение, на самом деле, звучит off the cuff. Do something off the cuff. Okay? It was donkey work to prepare for my history lesson because I had a test instead of discussing our homework. Yeah. Remember my students' times, you know.
Так, of the cuff. Знаем, что cuff – это вот эта штучка, да, это манжет, right? Это манжет? Cuff. Манжет, по-моему, называется, да? В тихую. А почему? No. Mm-mm. Of the cuff. Speak of the cuff. Ну, смотрите, во-первых, cuff, манжет, да, во-вторых, off. Это что-то вот так. Вот-вот. Вот так. Ищите... Понимаете, когда придумывались эти фразы, они же не просто с ветра, с потолка взяты, да? Они на какой-то ассоциации работали. Или на каком-то действии, или на каком-то образе. И вы, когда представляете этот образ, вот прям, не знаю, у меня это 100% работает. Вот я, мне каждый день прям надо нарисовать, вот как-то изобразить, да? Of the cuff, speak of the cuff, deal of the cuff, translate of the cuff. Не совсем из-под тишка. А из-под тишка это типа такой, сидишь, такой оп, выскочка. Да, ну так типа неожиданно. А тут в эффект не в неожиданности, а вот в таком. Да, it's like. Ну, думаем, легко. Just the synonymic phrases of the top of the head, you know? So, speak of the cuff, это говорить вот так вот. Easy peasy, right. Lemon squeezy. Okay. То есть говорить что-то вот на вот такой щелчок. Легко. Как мы говорим, подождите. Спонтанно, быстро, без затруднений, экспромтом, вот, непринужденно, да. So, do something of the cuff is do like that, at a stroke, you know, and сходу, да. And here is the nice joke, the nicest ever. One speaks of the cuff, Trump, yeah, and там последний Hillary, one... так, one speaks of the cuff. Think of your feet. Yes, Люд, absolutely, yeah. Смотрите, в чем шутка. Здесь на самом деле идет игра слов. Звучание одинаково, написание абсолютно разное. То Trump speaks of the cuff, говорит экспромтом, быстро, не задумываясь, да? А Хиллари... говорит of the cuff, как кашель, то есть через кашель, да, через вот это. The nice one, really nice. So, the last example from you. Guys, are you able to speak on the cuff? Are you able to make up or translate from Russian into English of the cuff? Or it takes your time? Or can you do anything off the cuff? Or are you off the cuff person? I would change my question. Скриньте, кстати, эти картиночки, и пока вы пишете мне, а вы их пишете, эти примеры, будет у нас завтра, либо же послезавтра, повторение этих идиом. Поэтому сейчас мы быстренько повторим еще раз, это уже будет третий или четвертый раз. Вам останется дома их повторить еще 3 раза, и у нас будет исполнен метод 7 повторений. Знаете о таком? Когда слово, чтобы лучше запоминалось, его нужно повторить минимум 7 раз. Ну, можно просто повторять, а лучше повторять в примерах. Вот на 8-й раз оно как раз запомнится. It's tough to speak English of the cuff. Люд, it's not for you. It's not your case, I think. But the example is nice. Mm-hmm. Yeah, of the cuff. And by the way, translation from Russian into English is not an easy point, you know. Just hardly anybody can speak of the cuff, can translate of the cuff.
Sometimes it's quite difficult for me to answer the questions of the coffee in German. How many languages do you know, Alexandra? Because I have lack of words. Lud, I think you don't have lack of words. I think you have lack of active words, you know? Now, because most of them and the good deal of them are in your passive vocabulary, I'm sure. I can play table tennis. All the go. Oh, perfect. I used to play table tennis, you know, not table, sorry. It was not table, just the tennis when I was a teen. And I'd love to play it now. And I was a baseball player, by the way, and I liked playing all kinds of games and volleyball and football and everything. So more. I want more. Any other examples? If no, then we will revise it. Okay. Pigeon John, such a nice nickname. Okay, that. I can cook pizza on the cuff. Really? I wish I could. Pizza. Okay. So, давайте не так, потому что все с надписями мне не интересно так, чтобы вы читали. Давайте по памяти, хорошо? Как кто запомнил, а я потом вам даю правильный ответ. So, thank you. Oh, you're welcome. You're so welcome. It's my pleasure. So, what do we usually say when we realize that our everything we did was in vain? Just it was useless, you know? How do we call that thing? It was connected to animal. Remember that man, he was pulling something. It was for the birds. Так, by the way, you know? Кстати, у нас, по-моему, обнаружилось тут два синонима, да? Вот плюс-минус. Вот for the birds, okay. Я на самом деле имела donkey work. Но for the birds it's also not bad, yeah? So everything was done for the birds, and my work was the donkey work, yeah? Mm-hmm. И еще вам подсказочка, связывайте, то есть если вы видите, вот даже на эфире, да, сейчас две смежные фразочки, организовывайте их в mind map, рисуйте, то есть на одном листочке два синонима, антонима, связывайте их между собой, истории, какими-то примерами, чтобы у вас была связочка, чтобы у вас были крючки, за которые цепляется выражение. Если вы просто их будете учить от балды, да, без примеров, без связок, они у вас не будут работать и в актив не выйдут. А когда вы над ними думаете, встраиваете их в систему, в схему, оно у вас постоянно работает, крутится, где-то подвязывается, вы о них очень часто вспоминаете, и эти слова у вас потом выходят. What's the difference with donkey work or synonyms? What's the difference? Ну, смотрите, this is for the birds. Во-первых, части речи for the birds, да? Во-вторых, ну, нюансы перевода. То есть everything I've done is for the birds. Все, что я сделал, все напрасно, да? Donkey work – это тоже бесполезная, напрасная работа, но donkey work, почему я сказала, что это частичные синонимы, есть слова, которые полностью совпадают по значению, являются полными синонимами, например, там, я не знаю, nice и cute, да, а есть синонимы, которые совпадают частично, то есть в какой-то сфере они, их можно назвать синонимами, но в целом значение не идентичны, вот в данном случае это частично. Donkey work – это что-то, когда ты делаешь бесполезно, в том числе ситуации, когда ты делаешь бесполезную работу намеренно, например. Ну, знаете, когда в стрессовой ситуации хочется просто отвлечься, да, ты перемываешь намытые полы, вот ты делаешь donkey work. Когда, не знаю, прошел дождь, или вот про машину, да, прошел дождь, помыл машину, а ты ее там заново моешь, или там перед этим, перед дождем помыл машину, а дождь смыл. То есть это тоже donkey work, хотя и непроизвольно, то есть ты не намеренно это делал. Но ту же ситуацию про машину можно сказать, и что моя работа проделана, да, вот все деньги, которые я отдал за мойку машины, это было for the birds. То есть
It's up to you. The next one. When you are at the risk and when you don't know what to do, you know? Just you're trying to choose. You feel embarrassed. You feel you need to choose, yeah. And you can't choose. You can't do this. И сразу вспоминаем игру в кости, да, когда у вас там две костяшки лежат, и у вас выпали цифры, и вы не можете решить, куда вам пойти, в победителей или там рисковать или не рисковать. At sixes and sevens, right, you are? Okay. Так, поехали дальше. When you when you do something opposite to the public opinion, you know, not public, but somebody's opinion, when you don't follow the rules, when you break the rules. Мы уже с вами их раз, я не знаю, каждую дему раз по пять провернули точно. Вот сколько она прозвучала после эфира. Ух! Мощь выходит. Go against the grain. Хорошо, хорошо. Go against the grain. Ага. To be in a deadlock. You know? Or... everything I do is in vain. So everything I did was just a bad thing, bad idea. Oh, it's a bad plan to, I told you, yeah, to go out at night to buy some bread. No? Dead duck, right, that was the picture. It's a dead duck, right? Mm-hmm. And the last one. Я так и поняла, что у всех такая пауза. Так, and the kid, the very obedient kid, very obedient kid, the one that like follows all your instructions. Or your car works perfectly, just it doesn't break down and it works well, you know? Наташенька, здравствуйте. Эфир обязательно в записи посмотреть, и потом примеры обязательно составить. As good as gold. Good. Okay. Так, друзья, финишный этап. Что мы делаем после эфира? Для того, чтобы закрепить результат. Два эфира, на секундочку. Каждая идиома раз по пять уже повторялась. Ваша задача дома составить историю с этими идиомами. Как вы ее составляете? То есть первый принцип – это life situation, life story. Желательно это о вас, либо же о близких ситуациях, которых вы проживали, да, которые вас эмоционально затронуло. Второй принцип – это все идиомы в одной истории, не дробить их по ситуациям. Чем глобальная история, да, тем лучше. И третий принцип – детальное описание событий. То есть не просто вставить фразу «It was the dead duck», or «That plan was dead duck». Why? Just maybe it wasn't, you know? То есть расписать «It was the dead duck because». Были нереальные планы, напланировала много, там, не знаю, умирала, уже там пить хотелось и так далее, что-нибудь такое. То есть, чем больше у вас будет нюансов и вот каких-то, знаете, зацепочек ситуативных, тем вы больше проникнетесь в контекст, в ситуацию, в историю в эту. Пишите эту историю, и вы присылаете мне в директ, пока эфир не... Что-то у меня запор по словам какой-то. Пока эфир не уйдет с записи. Вот, я проверю и дам обратную связь по ошибкам, если вы этого хотите. Если не хотите, просто могу прочитать, поставить лайк. Вот, и вот эта вот схема,
полностью, да, она у вас сработает частично, то есть у вас идиомы номинально запомнятся, и ваша основная задача потом будет эти идиомы периодически еще повторять и использовать уже в своей речи. Как это делать, я, кстати, буду рассказывать, вот хочу еще эфир проводить методически, такой, как был у нас на прошлой неделе, по поводу listening и по поводу speaking. Вот, хочу провести, рассказать, как это все это будет. Вот, немножечко расскажу про разговорный клуб, который набираю с 20 какого-то ноября, 25-го, по-моему, что мы там будем делать, как это все будет. Форматы обновляю, все обновляю. Вот, и будет очень демократичная цена, и тарифы очень хорошие будут. С обратной связью без. Будем очень много разговаривать, подтягивать и listening, и grammar, и speaking, и vocabulary, хорошо прокачиваем. То есть я вам даю все возможности вот там. Прошлый методически, да, Люд, спасибо большое, я сама не ожидала, если честно, меня на эмоциональной волне, знаете, накипело тогда. Вот, в этот раз тоже продумываю, что рассказать, потому что в прошлый раз не досказала на самом деле. Очень много всего нужно сказать и нужно периодически повторять. И, кстати, у меня один из эфиров, я уже залила на YouTube, и все, никак не дам вам ссылочку. И не знаю, как это правильно делать, точнее, в общий доступ или по ссылке давать. В общем, короче, еще посмотрю. Вот, но обязательно попытаюсь вот этот эфир тоже сохранить и выкладывать его, в общем, как-то с Ютубом поближе знакомиться, потому что на самом деле неудобно, когда только 24 часа, хочется побольше. Thank you very much for being present. Thank you very much for taking part in the life. Hope to see you soon. Have a nice day today. Take care. Goodbye.